Если хотите, чтобы на Ниве у вас не дребезжал багажник, берем чуть-чуть, друзья, изоленты. Открываем наш багажник и покажу, что делать. У нас здесь есть вот такая вот петелька. Берем сантиметров 5, друзья, изоленты, любой изоленты, но лучше черненькую. И вот сюда вот аккуратненько наматываем. Поехали. При помощи же этой супер изоленты, сантиметров 10, друзья, мы намотали нашу изоленту. Теперь вот это не будет дребезжать вот об это. Сами видите, да? Он вот здесь вот ходит и дребезжит. Естественно, он вот здесь вот дребезжит и багажник дребезжит. В данный момент теперь, друзья, закрываем наш багажник и все, катаемся, катаемся. У нас больше багажник дребезжать не будет. Супер изолента, друзья, супер изолента, черная. Ну, можно синюю и белую использовать, но я использую черную. Ставим лайкос, переходим на следующий видос. Айдарик рулит.